Я тебе за чим сьогодні в магазин відправив? А? Чого ти стоїш вилупляєшся на мене як камбала в клярі? Ні, ти подивися, стоїть і ще й швангам прокидується. Я тебе послав по м'ясо М. Я с о М'ясо. Ти повина була купити мені, і що ти приправив? Два пакети якої-то фігні, в тому числі який-то гель для душа, гель, для чого він нужен. Купаться? Купаться не надо. Лягла в травичку, покачалась, обтрусилась и будь здорова. Это лишнее, воно не нужно. Поэтому складай ту всю назад в сумки и сидай на лоховоз номер 9 и едь меняй на мясо. Обменяешь на мясо быстренько назад, потому что мне в это время четыре раза надо сменить водичку. Я здесь не могу лежать. Ой -ой, ой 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 А, и еще Богдан просил купить ему 14 окорочков, 28 из которых мои. Обчужняю карачка, тикет такие выбирай, чтобы посвежее, а не твои одногодки. Ой, ой, ой ты поняла юмор, проскочил, но это случайно. Так что я все жду.